Каждый год 9 июля здесь звучала музыка. Бдительная охрана ощупывала взглядами пребывающих гостей. А сам хозяин поместья принимал щедрые подарки от чиновников и бедных. В свой 64-й день рождения Виктор Янукович объявлен в розыск и прячется в чужой стране. Я хочу обратиться к всему народу Украины. Первое. Без сомнения, он много раз прокручивал в голове события той ночи, 30 ноября 2013 года. На Майдан киевские коммунальщики привозят елку. 4 утра. Минусовая температура. На Майдане остались лишь самые отчаянные протестующие. Человек 200. Милиция строится в ряды и начинает бить митингующих. Политтехнолог Тарас Березовец общался со многими депутатами из партии регионов. В частных беседах регионалы утверждают, тот предрассветный час начальнику киевской милиции Валерию Коряку позвонил один влиятельный украинский чиновник. Прогнал и еще что даже существует телефонный запас и разговор. трубки. трубке звучала музыка. Видимо, звонили из увеселительного заведения. С одного из ресторанов, даже в дом ресторан, из которого надошла ця команда. Звонивший, минуя главу МВД, передал Коряку приказ президента Януковича. Правда, как утверждают регионалы, он обманул милиционера. Но не давал команды быть студентами, он сказал очистить площадь. Но чиновник изменил в приказе всего две буквы. Он сказал зачистить площадь. по разные команды. Одна просто выдавить людей, а иншу значит оточить их и здесь на правомерный Так огромный корабль украинской истории со скрипом накренился и изменил курс. Он завалил первую костяшку, яка посыпала всю пирамиду власти. и Многие считают, что приказ отдавал глава администрации президента Сергей Левочкин. Человек, который работал на президента, на миг вышел из тени, чтобы президента убрать. Я думаю так, что Левочкин был зацикален в том, чтобы поховать Виктора Януковича. Он же разумеет, что эта фигура минула, на она відіграла. И очевидно, что он был заинтересован в том, чтобы подтолкнуть Януковича. Он уже стоял на краю безодни. Чиновник, который за годы работы в администрации двух президентов, Кучмы и Януковича, завел прочные связи с большим бизнесом и научился зарабатывать, лоббируя интересы толстосумов, понял, что его влиянию приходит конец. Украина Януковича делала выбор в пользу России. В России нема олигархов. Есть только те бизнесмены, которым Путин позволяет вести в бизнес. И поэтому это настав бы кинец впливу Сергея особисто для Львовича, в том числе. И тому Левочкин прорахував все это, и он понял, что нужно позбиваться Януковича, что он, по сути, эти тягарем, который тягнет на дно всех. Кто же такой Сергей Левочкин? И как он смог добиться исключительного влияния на своего высокопоставленного шефа, чтобы затем слить его? Политтехнолог Вадим Денисенко считает, именно Левочкин тогда протянул руку своему будущему патрону. В многом ему обязаны возвышением Виктора Януковича который из губернаторов стал премьер-министром и на которого была сделана ставка. Так, сын генерал-полковника милиции, охранявшего зэков, помог амбициозному донецкому чиновнику и бывшему Зеку перебраться в Киев. Виктор Федорович услуги не забыл. В 2007-м Левочкин стает руководителем аппарата премьер-министра Януковича. А в 2010-м возглавляет его президентскую администрацию. Был такой термин в Скажем так, російській історіографії, які найближче відбиває функції голови адміністрації, пастільніші у царів у велика царів і імператорів російської імперії були пастільніші. Тобто люди, які відповідали за приватне життя, а по суті вони керували в якості, скажімо так, неформального там канцлера, сама державна насправа. Чотири фунти придворним. Два фунт королю. Полтора в уме. Один фунт. Принцессе. Полфунта в уме. И того за утро. Шесть фунт, неплохо. Да не было никакого конфликта. Вообще. Э, мы ж мужчины. Если есть вопросы, мы их решаем между собой. Хотя в кулуарах власти говорили, что в ухо Левочкин получил за уголовное дело против Юлии Тимошенко которое сфабриковала команда Левочкина, используя широкие связи в судебной системе страны. Первая стадия – это поиск виновных. Вторая стадия – это наказание невиновных. И третья стадия – это награждение непричастных. Вот сейчас мы находимся на второй стадии. И это дело – еще один гвоздь в крышку гроба Януковича, которого ненавидят сторонники Юлии Тимошенко. Юля! Была встреча президента, и мы ждали, когда зайдет Левочкин. Кроме того, для До нас президента. было очень важно дожидаться реакции президента. В конце концов, президент окончательно в'язнет в ловушке, которую смастерил для него Левочкин. Передо мной ставится задача о формировании новой структуры администрации президента. Задача э, сделать ее более современной. Янукович перестает жить в реальном мире. І слішком довіряє своєму главному адміністратору і його людям Львичкин це людина, яка зуміла побудувати золоту клітку, тобто, в принципі, людина, яка змогла створити Януковичу такі умови, про які в принципі йому не потрібно було думати про десятих проблем. Потихоньку Льовочкін перебирає на себя полномочия президента. Так він міг його огородити від зайвих відвідувачів, від непотрібних запитань, від вирішення непотрібних для Януковича проблем. Починається знаменити званки із ресторанов, один із которых і покачньот. Казалось бы, незыблемую карьеру гаранта. Легенды ходят про то, как э, вопросы государственной важности решались в ресторане, студии или в кафе «Пассаж». То есть в излюбленных местах, в те годы. Лошади, предатели, люди-мошенники. А что делать? Весь мир таков, что стесняться ничего Я убежден, что это абсолютно правильно, и мы это будем делать в кратчайшие сроки. В 2012 году глава администрации президента задекларировал почти 12 миллионов гривен дохода и 300 тысяч зарплаты. Согласно декларации, Левочкин владеет квартирой площадью 205 квадратных метров. Глава администрации президента также владеет автомобилем Mercedes S600 и мотоциклом Harley Davidson. В реальности его старания господин Янукович оценил куда дороже. Мин склав все гроши э, в людский, я сказал бы, потенциал. Коттеджный городок ⁇ Золотые ворота ⁇ По ту сторону украинской реальности нас пускают чудом. На клёвочки на Владимирович. Клевочкину. Клеовочке Среди вилл на улице с названием Верховная Рада здесь почивает и избушка Сергея Левочкина. Не подскажете Левочкина дом. Мы не туда, наверное, выехали. Туда, а как куда дать? Судя по всему, даже после побега хозяина у Сергея Левочкина все отлично. Персональный выход к воде. Домик эдак на 2-3 тысячи квадратных метров. какому мы сегодня А кто вы такой? Мы приехали мы здесь. А кто вы? Сегодня он белый и пушистый. Почему же о нем забыли правоохранительные органы? Никаких санкций, никаких проверок. Мало того, в СМИ Левочкин герой, который прошел сквозь огонь, воду и Виктора Януковича. Был неправ. Вспылил. Но теперь считаю свое предложение безобразной ошибкой. Раскаиваюсь. Прошу дать возможность загладить и скупить. А все потому, что, будучи правой рукой президента, он насобирал себе столько друзей, что сидеть до конца жизни ему светит разве только в Верховной Раде. Да. Сегодня Левочкин активно формирует собственную группу народных депутатов. Витаю всех с прибытием на ЗИС партии в регионе Украины. Доброе! Как же неловко проговорился, подумал Сергей Ларин, когда на съезде новоиспеченной партии развития Украины бывший зам главы администрации президента назвал ее партией регионов. Зис партии развития регионов Украины. Добро! Тож знову зібрався розвивати Україну. Сьогодні група Сергія Льовачкіна в Раді нараховує близько там 20 депутатів. В основному це мажоритарники, от, починаючи від його сестри, рідної, яка є народним депутатом Юлії Льовачкіна, де, закінчуючи там купу різних позафракційних депутатів незалежних, які такі самі незалежні, як Сергій Льовачкін, чесно політик. А на Маніжі все те ж. У истоков новой испеченной партии уже мысленно получают мандаты старые и хорошо известные регионалы. Я прошу вас. Например, бывший представитель Виктора Януковича в парламенте Юрий Мирошниченко, вытерев слезы, взялся возглавить партию развития Украины. Я насправді хочу вам наголосити, що партія регіонів нікуди не поділася. Вона собі працює. і Ми бажаємо її успіхів. Олександр Шаталов, Ірина Горіна і навіть екс-губернатор Одеської області, Ніколай Скорік, Горди собою. Люди порядочні, люди професіональні, люди, бажаючі своєї країні добра тут уламки партії регіонів, які намагаються зберегтися. Делать добро, бывшие регионалы помчались очень быстро. Он привлек таких себе регионалов, лайн. Правая рука Левочкина по администрации президента Сергей Малин, другой, скажем так, партнер по этому проекту Ермолаев, который, очевидно, будет заниматься идеологией. За чьи же деньги банкет? Как жизнь показывает, что бизнес, наверное, важнее, чем политика. Друзья, которые легко купили целый телеканал. Неужели не могут себе позволить какую-то маленькую и беспринципную Верховную Раду? За 250 решение принято, дякую. Политологи подозревают, с такой поддержкой группа имеет все шансы заново пройти в парламент. Это иллюзия, что у людей появляется выбор, зайдут на вверх ближе. Вот Левочкин будет заходить в телькома, в возможно, в разными Но на всякий случай у господина Левочкина всегда есть пару запасных вариантов. Мы будем решительно вводить порядок и этой заразой. Его, скажем так, протеже, господин Лешко выступил супер успешно. Показал всю мощь и эффективность телевизионных технологий. Человек, задача которого, необходимо размывание, оппозиционного протестного поля, клоунизация оказался на третьем месте. Сегодня, например, вижу, летит бабочка, голов крошечная, безмозглая, крылышками бег, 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 бег. Ну, дур дуры. Воробушка тоже не лучше. Я не ходил с кабинета, не смотрел, я проходил, посмотрел кабинет, и кабинет для меня не важен. Я уважаю там Левочкина и эфир, чтобы с кем-то партии Да? людей про це говорят, багато людей в фракции этой политической силы належит до кола так званой газовиків, то до Сергея Левочкина, на На самом деле, ходить за советом и деньгами совсем близко. Вот дом Левочкина в наилитнейшем поселке под Киевом «Золотые ворота». А вот дом его соседа, главного советника мэра Киева Игоря Никонова. Кажется, все было спланировано заранее, дабы рычаги Верховной Раде всегда были под рукой. А со свержением Януковича политический карт-бланш оказался просто в его руках. А его руки в других, надежных руках. Именно с Фиртышем еще год назад они небрежно разгребли пополам акции телеканала «Интер» стоимостью в миллиард долларов. Половина цієї може бути плати Фірташа за услуги Льовочкина. именно через нього, то записувався на президентський прийом і Дмитрий Фірташ. Подяку за це, Янукович дозволяв Льовочкину і людям входити до нагляду рад найбільших державних корпорацій монопольних, Ашетбанку та інше. Нарешті був допущений до свята святих газової труби. І на цьому газовому бізнесі Льовочкіна заробив свою основну старту. Газовый монстр Украины, компания «Росукрэнерго», детище Дмитрия Фирташа, долгие годы являлась фирмой-прокладкой для отмывания миллиардов долларов для Фирташа и его друзей. Это мой бизнес. Вопросы товарища Фирташа непосредственно, напрямую с президентом решал Левочкин. Он пытался показать себя европейским политикам, но европейским были только цены. Цены за его бизнес на президенте. В придворных кулуарах он переплюнул самого Медведчука. Ведь даже куму Путина не удалось того, что с легкостью проворачивал Сергей Владимирович. Его связи с Фиртушем прямое тому подтверждение. Ситуация, в которую мы попали, она имеет две составляющие: Это имиджевая составляющая и сугубо финансовая составляющая. Зарабатывать тихо получалось не всегда. За годы власти даже он самый закрытый кардинал власти не спрятал в своем черном плаще попытку приватизировать государственный Укртелеком и не менее государственный Киевгорстрой. Соратники Януковича звонуватели у будивальных аферах. Порахували приблизные сбытки близко миллиарда гривен. В конце апреля правоохранительные органы разоблачили коррупционную схему хищения имущества компании Киевгорстрой к которому причастны экс-глава администрации президента Сергей Левочкин и глава госуправления делами Андрей Кравец. Ви розрізняєте Януковича і Левочкина. Права рука, можна сказати, Януковича, який виконував всі його закази, це питання навіть не політичної відповідальності, це питання кримінальної відповідальності. Но это лишь одна из немногих розоблачених схем, на которых годами наживался самый приближений к президенту чиновник. Эти схемы ждут отдельного расследования, але дождутся ли? Неужели человек, который годами умело манипулировал самим президентом, вышел сухим из воды?